Оки, ви в ящики були. Ви... Всім привіт, вони каналі Анчозавр Це як я приглашаю свою кімнату. Не повірите, я вже прибрала першу половину своєї кімнати. Вона в мене розділена на половини. Дуже классно, вау, прекрасно. И первую половину я уже прибрала, но это не записалось. Ммм, класс. Тому так я прибрала первую половину. Вот разделение. Я сказала, я прибрала. Вот разделение, никакого мусора не Просто прибрано даже речи в шкаф, склала. Ого! И мне нужно прибрать эту половину. устала я в домашней одежде в а принципе, -а -а. темноте чисто приступаю наконец-то к украшению темноты сейчас я все отсюда выносу и буду прокрашать. Ура! о боже найду же и чисто, ну тут там всегда так было в принципе, ну Давайте це не, просто не будемо бачити. Я устала слишком. Якщо дивитися відсюди, то навіть почти нормально. Пол чистий, даже. Ага. Я прибрала все зі свого стола. Вот просто чистий стол. Просто, блин, чистий стол. Вот це представляєте? где-то. Забрала сюда все свои бар... весь бардак. Эм, эм, эм. И зараз мы будем проектировать, что мы будем делать. Вы забыли, забыли про это. Я вам трошки напоминаю. что с самого початку нужно делать, чтобы э, сделать что-то красивое. Конечно, запланировать, что ты будешь делать. Поэтому я намалювала эскизы, Я буду выглядеть моя комната после моих манипуляций. Я дозай манипулятор, мне не нужен калькулятор. Посчитаю все в мире, 2 плюс 2 будет 5. Понятно. Ничего не понятно, сейчас. Ось С. Секрас, крас, и Стил. Тут штора. Тут у меня едыка полочка. Тра-ля-ля, -ля, -тра ля Далее у нас пианино. Синтезатор, точнее. Опа-опа, зеркало. Опа-опа. Лишко. Вот такая лежка. Тут будет у меня тумбочка. На тумбочке по-любому что-то будет. И всякие плакатики. Тут я по-любому повешу что-то. И это будет моя просто отдыхаловка. А тут я буду спать. Также двери. На дверях я сделаю вот такую вот штучку. Вот так. Так что давайте делать. Ура! Наконец-то мы что-то сделаем. Поэтому сейчас мы берем Дело в руки, руки в дело. И прогружаем ось С. Классно. вам какую-то музычку включить, а? Короче, слухайте. Я заболела и монтую сейчас все видео, поэтому я вам включаю классную музычку.

слезы одноклассников на полочку. И властелин тоже. Все равно вещества похожи. Внимание! Далее по программе я разучилась говорить. Ура! нашу комнату. Але не полностью. да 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 И -да -да. вообще-то, если вы хотите другу частину этого видео, там где я все доделаю, типа лишко, двери, позбирать всякие штуки, то напишите в комментариях. А у нас новая фишка. В конце каждого видео теперь мы будем говорить очень классно примету. Ой, примету. Да, пример, не приказку. Да, вот так. Короче, счастье в моих деньгах, а Ай, да. в их количестве. Всем пока, удачи, денег.